Друзья, всем привет! Рада вас видеть у себя на канале. Сегодняшнее видео будет посвящено попытке разобраться и понять, за счет каких механизмов зритель при просмотре фильмов ужасов испытывает чувство дискомфорта, страха, тревоги, как это все происходит и как режиссер играет с нашим восприятием. Снять это видео меня надоумила найденная недавно заметка, написанная мной же несколько лет назад, когда я еще не занималась кино, в которой я пыталась проанализировать это самостоятельно. Заметка называлась «О страшном» и была поделена на 3 условные части. Первая часть была посвящена изображению пугающих объектов, то есть что мы чаще всего видим в фильмах ужасов. Это клишейные монстры, призраки, зомби, инопланетяне и так далее, и так далее. Вторая часть была посвящена декорациям, локациям, местам, за счет чего мы испытываем дискомфорт, глядя на эти места, да, как бы погружаясь в них через фильм. И третья часть загадочно называлась «Атмосфера». Я не знаю, что я хотела в ней рассказать, потому что она абсолютно пустая. Поэтому ее мы сразу отрезаем и убираем. Сегодняшнее видео я посвящу первой части этой заметки, а вторую часть заметки про места, локации и декор я расскажу в следующем видео. Итак, начнем с того, что свои наблюдения я постараюсь проиллюстрировать наглядными примерами. Поищу фрагменты из фильмов, которые мне кажутся наиболее красноречивыми в данном контексте. Во-вторых, я хочу сказать, что это не, конечно же, не истина в последней инстанции, это просто наблюдение. Более того, в каких-то фильмах можно проследить связь с моими наблюдениями. В каких-то фильмах в одном, допустим, монстре, назовем это так, заключено сразу несколько характеристик, которые будут перечислены далее. В каких-то фильмах используют другие механизмы. В данном видео я говорю скорее о таких клишейных образах, которые нам всем знакомы, которые мы часто видим на экране, но мы, тем не менее, довольно редко занимаемся препарированием этих самых образов. Итак, поехали. Под первым пунктом я записала довольно длинное название, которое звучит как «непонятное» в скобках, как апогей невидимое и не идущее на компромисс. Что я имею в виду, сейчас объясню. К категории непонятного я могу отнести, наверное, большинство, 99% всех образов, несущих угрозу, всех пугающих образов в фильмах ужасов. В двух словах, когда мы встречаемся с чем-то непонятным, нам становится особенно некомфортно, потому что это выбивается из нашего привычного восприятия жизни, из тех моделей поведения, к которым мы привыкли. Мы не можем ни спрогнозировать дальнейшие действия этого объекта, ни договориться с ним. И это, конечно же, дискомфортно. Под невидимым, которое я упомянула выше, я подразумевала некую высшую степень непонятного. То есть помимо того, что мы не понимаем, что происходит рядом с нами, так мы еще и не видим источник происходящего. Вспомните, что когда вы смотрите фильм ужасов, очень часто вам страшно ровно до того момента, когда вы не лицезреете какого-то монстра, который появился из пустоты, которого до этого вы не видели. То есть, не показывая нам нечто страшное, режиссер создает саспенс, который очень хорошо и эффективно работает, потому что человеческий мозг фантазирует в этот момент самые страшные вещи, которые только можно придумать, но очень часто после появления такого монстра в кадре нам перестает быть страшно, потому что зачастую он очень плохо и некачественно сделан. Хорошим примером здесь я могу назвать фильм «Завещание» 2012 года, который как раз-таки мне запомнился тем, что большую его часть мы не видим. Мы не видим объект страха, мы не видим ни монстра, ни призрака, ничего. Мы видим просто, что что-то происходит. И от этого очень дискомфортно. Спасибо, что зашли. И еще кое-что. Что?
Из лесу недавно вышло животное. Оно наверняка слабое и больное, но может быть опасным. Будь осторожнее. Спасибо, постараюсь. Леса принадлежат Господу Богу, но иногда они порождают недобрых существ. Вторая категория – это категория неуместного. С неуместным все сложнее, еще сложнее, чем было с первым пунктом, хотя, казалось бы, куда сложнее, но дальше будет проще, обещаю. Итак, что касается неуместного, это довольно сложный механизм, которым нужно уметь пользоваться, потому что разница между пугающе неуместным, чем-то вызывающим тревогу и страх, и комически нелепо абсурдным неуместным очень тонка. Поэтому здесь нужно уметь работать с контекстом, нужно иметь насмотренность, да, для режиссера, да и в принципе для зрителя это тоже не помешает. И здесь я хочу просто привести один пример из своей жизни, жизненный пример, который очень хорошо иллюстрирует неуместное вообще в жизни и в кино в том числе. Итак, как-то осенью в ноябре я гуляла по одному лесу в Петербурге. Кто живет в Петербурге, понимает, о чем я говорю. Это сырость, мрак, серый цвет, свинцовое небо, грязь под ногами. В общем, картина довольно удручающая. Ну, конечно, со своей романтикой, надо признать. Но все же. В общем, я гуляла по этому лесу, и мне казалось, что я абсолютно одна, что я наслаждаюсь одиночеством. Я гуляла с собакой, но все равно. Рядом никого не было. На много-много-много метров от меня никого не было. И я была абсолютно убеждена, что я одна, и что я ловлю некую гармонию со всем этим окружающим меня лесом. И вот я подхожу к какому-то из кустов и вижу, что в кустах что-то лежит. В глубине кустов что-то лежит. Я присматриваюсь, и я вижу, что на фоне этого серого пейзажа краснеет оранжевая рабочая куртка или жилетка кого-то, видимо, из строителей или каких-то дворников, кто, может быть, гулял где-то неподалеку, сбросил эту жилетку. И это произвело на меня неизгладимое впечатление. Возможно, непонятно, о чем я говорю, потому что, ну что, меня жилетка напугала? Да нет, дело не в жилетке, дело в том, что этой жилетки там не должно было быть. И это было жутко, это было очень странно, как будто бы какое-то свидетельство пребывания человека во всем этом царстве леса, во всем этом царстве природы. Это было страшно, это было неуместно, и от этого это было очень страшно. Так вот, что-то подобное мы можем наблюдать и в кино, особенно в кино довольно новом, последних годов, где-то с 19-го и далее. В слоубернерах очень часто этот механизм применяется. И один из ярких примеров здесь – это эпизод, фрагмент из фильма «Род мужской». В тот момент, когда главная героиня выходит из леса, идет по полю в сторону дома, оборачивается назад и видит, что, оказывается, на нее смотрит голый мужчина на фоне полуразрушенной деревни. Вот этот фрагмент. Под третьим пунктом у нас идет хищное, кровожадное, охотящееся нечто. Эта категория, конечно же, пугает нас исключительно на животном уровне, когда мы чувствуем, что нам угрожает некий хищник, готовый порвать нас в клочья и на куски. Сюда относится в первую очередь все зубастое, быстрое и хищное, например, акулы-убийцы, зомби, какие-нибудь дикие звери, оборотни. А также сюда могут относиться маньяки, любящие порубить своих жертв
на мелкие кусочки. Здесь нас также пугает тот элемент из первого пункта, невозможность договориться. Очень часто эти образы, эти персонажи, если можно так назвать, они преследуют исключительно свои животные цели. Они хотят удовлетворить, например, свое чувство голода. Им абсолютно не важно, хорошо ты их попросишь о том, чтобы они тебя не ели или плохо. Так или иначе, спасения от них нет. Здесь у меня нет никакого конкретно одного примера из фильмов, потому что их просто огромнейшее множество. Поэтому я сюда вставлю небольшую подборку из разных фильмов специально для вас. Дальше у нас идет нечто большое, громоздкое, вездесущее, от чего не скрыться. Причем сюда я могу отнести не только каких-то огромных монстров, Годзиллу и прочее, но также и фильмы-катастрофы, потому что апогей вездесущего, большого, огромного, того, от чего не скрыться, это, наверное, конец света, апокалипсис. И вообще нечто аномально большое, опять же, с элементом неуместного, также не может не напугать, оно не может не вызвать некое чувство тревоги, типа, что такое, что происходит. Это не должно быть таким большим. В качестве примера здесь я могу привести запомнившуюся многим, я думаю, сцену из фильма «Оно следует» 2014 года. Не впускайте ее! Ну, все в порядке? Следующим пунктом идет категория, противоположная предыдущей, а именно нечто юркое, быстрое, проворное, часто мелкое, что-то, что тоже противно и неприятно нам на животном уровне, как в первую очередь, конечно же, насекомые, которые могут заползти к вам в нос, в ухо, отложить там личинки, и все это невероятно мерзко на физическом уровне. Поэтому эти образы тоже частенько применяются режиссерами, которые хорошо заучили, что это должно работать. Здесь в качестве примера я приведу фильм «Жуки», в котором главных героев преследуют, пусть и не настоящие, но воображаемые жуки. Где? Вот здесь. Где? Вот. Где? Не видишь? Что? Вот здесь. Это? Нет. Вот, он там. Ну, Да, он здесь, прямо здесь. да ладно, не заводись. Но ты его видишь? Я даже не знаю. Вот он. Такой маленький. Следом за жуками идет категория преследующего, ищущего и, в отличие от первой категории, с которой невозможно договориться, что-то требующее. Сюда в первую очередь относятся призраки и проклятия, которые требуют от своих несчастных подопечных героев фильма каких-то конкретных действий, в частности, человеческих жертв. Например, как в фильме «Медиум». Вот вам еда.
Далее нас ждет категория стремительно приближающегося. Довольно странное название, рабочее, но сейчас я поясню, что я имею в виду. Во-первых, на механизме нечто стремительно приближающегося строится большинство скримеров. Как бы мы не презирали скримеры, надо признать, что механизм это рабочий. Работает он практически на всех и всегда. Но помимо скримеров, конечно, в фильмах очень часто появляются просто жуткие, быстрые, стремительные существа, как, например, в фильме «Тихое место». Ну и последним пунктом у нас идет нечто уродливое, безобразное, деформированное. С этой категорией, мне кажется, у каждого из нас довольно интересное отношение, потому что насколько нам неприятно и тревожно и жутко наблюдать нечто подобное, одновременно с этим мы это любим. Точнее, если можно так выразиться, мы любим подглядывать за чем-то уродливым, странненьким. Ладно. Можете не соглашаться со мной, но я знаю, что вы такие же, как и я. Но если нечто страшное, уродливое, деформированное, мутировавшее, в конце концов, хочет нас убить, преследует нас, то тут уж, конечно, не для подглядываний. Моим любимым фильмом в этой категории является золотая классика Silent Hill. А ну стоять! Не с места! Дорогие друзья, спасибо за просмотр. Надеюсь, вам было интересно. Кстати, если у вас тоже есть наблюдения на эту тему, какие-то идеи, прошу, пишите в комментарии. Буду рада почитать, буду рада с вами что-то обсудить, как всегда. В следующем видео, как я сказала выше, возможно, или не сказала, если я вырезала это на монтаже, прошу прощения. В следующем видео я продолжу развивать эту тему, но в этот раз, в следующий раз мы поговорим с вами про места, локации, декор, про другие механизмы, инструменты, которые формируют наше восприятие и которые воздействуют на наши эмоции через фильмы ужасов. Всем спасибо еще раз, желаю вам хорошего дня, пока!